Помню парады, я все парады помню. Я участвовал. Эксцессов с эстонцами? Никаких эксцессов. Я вам скажу, что даже встречались сами, приходили как на праздник. Как на праздник. Впервые в Тарту, в день авиации, мы отвечали все вместе. И причем эстонцы плакали. Мы открыли двери все, поставили самолеты, на чистом эстонском языке парни рассказывали предназначение самолетов, тактико-технические характеристики, открыли все двери столовых, казарм, музеев, потенциала своего, устроили праздник. И впервые, тогда еще боялись свой флажок даже в кармане носить, мы подняли их флаг на высоту размерами 2 на 3 метра, и парашютист-эстонец спустил его с высоты 3000 метров. И можно было видеть, и я наблюдал, как молодая семья, где маленький ребенок, с супругом, и мальчишка показывает, что «Эме, посмотри». И они увидели, что этот флаг эстонский, подняли этого ребенка, и громко, и от радости плача прыгали все втроем и так далее. Ничего тут не было, никаких эксцессов, ни в парадах. Ничего не было, Плевал я, если бы даже за это что-то и было. Конечно, были недовольны. В то время были демонстрации. Демонстрации были. Аэродром был огромный по периметру, 11 километров. Так они, бедные бедолаги, в 5 часов утра с детьми на плечах, на руках, демонстрируют, что они протестуют против военного аэродрома и присутствия военных, решили обойти этот весь аэродром где-то через 2-3 часа. Бедненькие там в лесу, в болоте застряли, устали. Тогда я разобрал колючую проволоку на этом участке, открыл им двери и через весь аэродром перевел на другую сторону, где их там на той стороне чай, каши. Чем они будут мучиться, ходить, прятаться, пугаться. И так лед растаял. Нисколько они не были против ни военных, если они не чувствовали, что эти военные для них являются угрозой их безопасности, их чести, достоинства. Мы отдали им национальный музей и парк. Еще со времен Второй мировой войны превратили когда-то одно из самых прекрасных мест Эстонии и достояние эстонского народа буквально в хлам. Военные занимали ее под складские помещения, авиационно-техническое имущество, все развалено, разрушено, замусорено, загажено. Я им предложил восстановить свой музей, передать им. Они, конечно, сперва в это не верили, но когда мы быстро привели, насколько могли, в порядок, очистили эту территорию, они нам в награду построили новые ангары, о которых мы даже не мечтали. Передали, и первое дерево, даже есть фотография, с директором музея мы посадили в этом парке. И ничего, все нормально. Конечно, готовились там и против эстонцев в тот период. Самый большой пресс должен был прийти на Эстонию. Республика маленькая, можно было творить все, что угодно. И когда там начались диверсии, терроризм, то, что и здесь началось, и везде, с чего начинают габисты, псы-церберы, тогда я создал систему, при котором громогласно объявил, расставил посты, расставил офицеров, солдат, службы, и в средствах массовой информации сделал заявление, что любой террорист, провокатор будет уничтожен огнем на поражение.
И этим пресек развитие дальше ситуации. Ну, там еще много других моментиков, которые не дали развить ситуацию в самой Эстонии. Тогда перекинулись уже в Литву эти события. Имели мы влияние и в Литве, и в Латвии, и в Эстонии. И я должен сказать, что командование, высшее командование округа и командующего делали все, чтобы найти взаимопонимание и не дать развить. И за что и попал сам командующий округа в немилость. Его перебросили в другое место. Деструктивным силам нужна была дестабилизация. Развал советских вооруженных сил, испортить отношения с местным населением, превратить это все в хаос, в бедлам. И командующий округа, и командование, при котором я служил в округе, было нацелено на стабилизацию обстановки, на какую-то законность взаимоотношений, законность принятия решений по военнослужащим, находящимся там. Но это никому в высших эшелонах власти не нужно было. Они добивались другого. И кто стоял, противодействовал этому, того быстро убирали, переводили и доводили эту армию вот до этой ситуации, которая сейчас в ней сложилась. Задача была сделать армию карательной. А командующий и высший командный состав, опытный, знающий, что такое армия, для чего она предназначена, высокодисциплинированные, высокопрофессиональные военачальники не были угодны. Кто стоял на этих позициях, он сейчас от генерала Лебедя. А тогда еще хуже относились вот к этим офицерам, генералам, которые стояли на этих позициях принципов. Нужно было развалить армию, и ее валили. Валили министра иностранных дел, значит, выгоняя с одного места, не обустроив. Десятки, сотни тысяч военнослужащих оказались выброшенными, без средств к существованию, никчемными. И такая масса нужна была, чтобы из откатков сделать обыкновенных карателей в руках новых политических авантюристов. И из нее блестяще сделали сейчас. Блестяще развалили армию, и каждый сейчас в своей структуре создал себе карательные экспедиции. 7 тысяч уголовников выпущены из тюрем, лагерей, наемников, и направлены в Чечню. Вон они, в газетах. Посмотрите их морды и в материалах, которые есть у следствия сейчас. С татуировками такие, значит, крутые, разнузданные, наколотые, напитые, набитые. Вот что сделали в подарок 50-летию ветеранов войны и вооруженных сил нынешние авантюристы-руководители всех уровней.